рюкзаком. О, зачем? Ну ладно, берите обе, что ли. Или Олег хочет. Ты представляешь? Все, вставайте, сейчас Настя постелит и садитесь. Да она сползет. Стойте. Все, садитесь. Подождите. Все, ложитесь. А что их вот сюда, к костру поближе, пусть греется? Настя, вот сюда, к костру поближе, пусть греется. Настя, как атлант. Как это, знаешь, жучок есть, который задними лапками, правда? Навозник. Ну да, типа того. А в реке Геракл так? Я немножко по-другому. Куча мала? Ой, мне не нравится, что вы играете возле костра, ребят. Аккуратнее. Дети здесь, щепочка какая-то. Надо на него сейчас накинуться. Ну-ка, встала. Ну-ка.